Всем привет! С вами снова Денис. Сейчас я направляюсь к врачу. Хочу взять что-то от кашля. Какой-то такой дурацкий кашель. Не знаю. Вроде бы, не сильный кашель, но по утрам и вечером, когда ложусь спать, кашель очень сильный. Потом опять перестает, днем практически его нет. Потом опять начинается. У меня такое как-то уже было давненько. Я уже не помню, я принимал какие-то капли, по 20 капель на ложку, мешал это с водой. Но вот это лекарство я получал от своего домашнего врача. Поэтому сейчас я тоже направляюсь туда. Надеюсь, у них осталась информация, что это были за капли. И попрошу, чтобы дали мне именно эти капли. Потому что в то время они меня спасли. Сегодня получил имейл, что уже многие домашние доктора переходят на электронные письма, на имейлы. И, возможно, скоро даже не будет возможности пойти к доктору, если у тебя там просто какие-то, не знаю, легкие заболевания, или, не знаю, или просто пойти там провериться. Все это будет, если тебе надо будет, например, медикаменты, сегодня читал, это можно просто позвонить врачу. Это называется по-немецки Hausarzt. Позвонить врачу и сказать, что... Подождите, я сейчас сниму маску, а то вы меня плохо слышите, а здесь все равно рядом нету никого. И сказать, что мне нужны такие-то, такие-то лекарства. Врач это вносит в базу данных, отправляет там в нашу кранкенкассу. И потом, если я иду уже в аптеку, без посещения врача, я могу уже получить именно те лекарства, которые по рецепту. Они сейчас стараются сделать так, чтобы люди чем меньше перемещались и вообще не выходили на улицу. Уже ожесточили штрафы, уже штраф больше, чем 600 евро минимальный штраф. И от 600 евро до 3000 евро это будет штраф, если ты не придерживаешься карантина и гуляешь, кроме этих трех правил. Это магазины, это помощь пожилым людям, если надо закупиться, или на работу. Вот этих три основных правила. Ой, как хорошо на улице. Кстати, вы видите или нет, друзья, пошел снег. Пошел снег, я в шоке. Пару дней назад было еще плюс 20, сейчас уже пошел снег. И снежок летит. Ну и сразу тает. Ну, похолодало очень сильно. Похолодало. И вот если посмотреть снег. Надеюсь, что вам видно. Пролетает снежок. Ладно, друзья, я буду направляться сейчас к врачу. И возьму лекарства и пойду в аптеку. К врачу, конечно, я иду в маске, чтобы не рисковать. Иду к врачу в маске. Да. Ну что, друзья, побывал я у врача своего. Правда, недолго там, не хотел там задерживаться. Не ходил на прием, а просто сказал, чтобы она мне выписала еще раз вот рецепт. Как вы видите, рецепт, который нужен в аптеке. И она мне выписала одно лекарство, которое 3 года назад когда-то от нее получал. И это лекарство мне в то время очень хорошо помогло. Пойду в аптеку. Но вот сейчас, пообщавшись с врачом, она сказала, что на следующий раз ты можешь ей даже не приходить, а просто мне позвонить. Я отправлю факсом твой рецепт в аптеку, только скажешь, какую аптеку. И ты просто идешь в аптеку, получаешь это лекарство, вот и все. Но это намного проще стало, и хорошо, что так сделали. Поэтому можно сейчас к врачу не идти. Если ты больной, если ты заболел, скажем так, ты просто звонишь и говоришь, что там-то, там-то. И потом, когда выздоровел опять, если тебе надо какое-то подтверждение на работу. То есть ты можешь не идти к врачу. То же самое касается рецептов. Можно
просто пойти в аптеку и уже взять, что тебе нужно. Это очень хорошо. Будем пробовать, будем лечиться. Ну, вот такие вот дела. Парни уже устали. Зеленый крест. Есть красный крест, а есть зеленый крест. Лежат, отдыхают в машине. Здесь Билла еще открыто. Но в Биллу я не буду заходить. Пойду в другой магазин. Мне надо еще в магазин сходить. Билла работает. Сейчас магазины намного меньше работают. Раньше они работали до 8. Сейчас хотят сделать магазин до 6 часов вечера. На 2 часа раньше будет закрываться магазин. Метро работает. Метро работает. Вот уже аптека. Метро работает. Я пойду сейчас в аптеку. Оказывается, что это какой-то сироп, который будут смешивать еще в аптеке. И это специальный какой-то рецепт от моего домашнего врача, от моего доктора. И поэтому нужно подождать. Нужно подождать и 5:30 прийти и забрать его. Как-то так. Зашел на Автохаус посмотреть, что за машины. И Автохаус уже тоже закрыт. Машинки стоят. Никому не нужные. Сейчас, я думаю, не до покупок автомобиля. Стоят классные машины. Это у нас какой-то гольфик. Красивенький такой. Но он стоит и скучает. 2019 года. 20 тысяч. Ну, 12 тысяч наездил. Новый автомобиль практически. Все стоит. И неизвестно, друзья, как долго это все будет еще стоять. И я так думаю, Шкода 42 тысячи. Я так думаю, друзья, что цены упадут и упадут на автомобили очень сильно, потому что у людей не будет денег покупать машины. Люди будут только покупать еду. Как-то так. Смотрите, Volkswagen Golf TDI Blue Motion 2015 года, то есть 5 лет машине, 110 лошадиных сил, 88 тысяч наездила, стоит 11 тысяч. Это недорого. Расход 3,2 дизель. 3,2 дизель расход. Ну, совсем неплохо. 2015 года. Вот такой гольфик красивый. Видите, да? Еще с гарантией 12 месяцев. На самом деле сейчас надо каждую копейку экономить, потому что никто не знает, как долго это все продлится. И самое главное, чтобы были деньги на то, чтобы оплатить аренду жилья, коммуналку, например, да, страховки и еду. И я думаю, что в скором времени цены будут падать на автомобили. И цены, возможно, даже будут падать на недвижимость. Но пока насчет недвижимости я не знаю, ничего не читал. А вот автомобили точно будут подешевле. Но как долго продержится этот карантин, никто не знает. Когда я вчера смотрел по австрийскому телевидению, и там сообщили цифру, что вот эта вся ситуация вместе с карантином может продлиться 18 месяцев, мне стало плохо. Я даже после этого долго не мог уснуть. 1,5 года, ребята, вы издеваетесь? 1,5 года сидеть дома? Я не думаю, что это будет полностью карантин, но 1,5 года понадобится, чтобы все это прошло. А в Англии премьер-министр сообщил, что они, возможно, будут делать следующим образом. 1 месяц дома, 1 месяц работают. 1 месяц дома, 1 месяц работают. Но я не знаю, насколько это эффективно, если люди сидят дома, потом ходят на работу, заражаются вирусом и потом опять идут домой. Ну, какой-то бред, если честно. Если сидеть, так сидеть, или работать, так работать уже всем. Какая красивая цесочка.
C-класс Мерседесик. Но его уже купили, я так понимаю, нету ценника. Его уже купили, да, там уже какая-то бумажка. Его уже купили, но выглядит потрясающе. Вот еще Audi. Это что у нас за Audi? Audi A6, наверное, да? Да, Audi A6 за 25 тысяч. Всего лишь 25 тысяч 2016 года. Это совсем недорого. Совсем недорого, но опять же, кому сейчас нужны машины, если нельзя перемещаться и даже выходить на улицу. Надеюсь, что это закончится. Но не думаю, что это так быстро закончится. Вот эта тачка. Audi A6, лимузин, 50 TDI, Quattro, 64 790. 5,5 расход, 286 лошадиных сил 2018 года. Вау, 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 какая она красивая, какая она нарядная. Вот эта машинка S-Line, какие диски, очень красивые. С камерой впереди, вот мы видим камера, впереди есть камера, вот еще какая-то камера, здесь какие-то камеры. Короче, очень навороченная машина. Очень навороченная машина. Вот так вот. Вот такие вот машины ждут своего хозяина. И теперь даже непонятно, сколько им придется ждать. Сколько им придется ждать. Ладно, я направляюсь в магазин. Куплю продукты. Потом 5:30, когда я пойду с Роки гулять, зайду, заберу свой этот сироп. Надеюсь, что он мне поможет. И у меня этот кашель дурацкий закончится. Потому что с утра идет такой кашель, немножко в горле перчит. Потом это все проходит. А перед сном это все опять начинается. Я не знаю, что это такое. Когда-то у меня такое было, правда, но это было уже давно. Я думал, год назад, оказывается, 3 года назад это у меня все было. И опять я получу тот же сироп. И я надеюсь, что он мне поможет. Поехало метро. Летают вороны. Сейчас я слышал, что даже будут контролировать в метро, в общественном транспорте, насколько, куда ты едешь, да, ты должен иметь при себе аусвайс, обязательно удостоверение, и сказать, куда ты едешь, куда ты направляешься. Если у тебя нет никакой отговорки, тогда возможно штраф. Уже более 4000 штрафов было выписано по всей Австрии. Пока нету хороших новостей, но я надеюсь, они скоро появятся. А я иду в магазин и увидимся, наверное, уже в стриме. Возможно, сегодня вечером я еще проведу стрим и пообщаюсь с вами. Если нет, тогда уже завтра. Следите за моими видео. Кому интересно, подписывайтесь. И будем на связи. Все, друзья, до скорых встреч. Снег идет. Пока.